Я не знаю, что вам сказать, но я не скучаю. А у меня свободного времени очень мало. Я работаю, имею деда, имею собаку, надо приготовить, надо все. Я картины рисую масляными красками, цветы. Я люблю цветы в вазах. Шить занавесочки, шить шторы, декоративные подушечки, навожу уют в квартире. Я когда-то шила, я в свое время шила, сейчас уже и руки не те, и глаза не те, и так только какие-то переделки какое-то такое вот детям когда чуть-чуть вязала когда-то может быть вязать взялась бы, может быть а так, ну, так не хватает я вижу так, а муж сидит. в телефоне много сидит телефоне, да, вот это живем. ругаю за это потому что говорю раньше было телефоном не было но ни разу не опоздал на свидание и сейчас телефоны у каждого и все опаздывают. Расворды разгадываю. И телевизор смотрю. Фильмы смотрю с удовольствием. Да, дома. Просто не успеваю. Немножко. Я вот иду только с работы. Домашние дела выполняю. В церковь хожу. Суббота-воскресенье праздники. Сейчас нет света, не могу строчить. Вышла погулять, котиков покормила, на уточек посмотрела. Ну вот так вот. Мы гуляем только по парку. Есть у меня еще моя приятельница, которая болеет. Я ее прогуливаю. Я одинокая мужа похоронила, одна сижу и вот. А вечером вот с соседкой гуляем каждый вечер по два часа. А вот свиданничаем. Же... Ходим да, и свиданничаем. Уже да. 40 лет ходим. Да. Вот такое это дело. Так что вот такие занятия. Мы неразлучны уже два года. ВПО. С новой каковки. Мы всю жизнь вместе. Просто, ну как, на работу раньше ходили, понимаете. А сейчас мы друг без друга никуда. Немножко ходим в парк. Пошлись, погуляли, пришли домой, сходили в магазин, покушали. Привет, от... первый Пошли. И... Пошли. И... Пошли. обратно. Пошли. Пришло время, когда я на пенсии. Теперь я себе выбрала то, что мне нравится. Я, я помогаю людям, которые нуждаются. У меня есть церковь которые я люблю. Прогулки, к морю, в парк. Я люблю землю, люблю огород. У меня дома дача в Арцизе была, я люблю заниматься землей. В летнее время на даче. Речка рядом, леса рядом, огородик. Ну, такое хозяйство, курочка там все. Очень красиво. Пчелки есть. У меня хобби было пчелы. Все осталось в оккупации. А о чем мечтала? Тоже, как вы говорите, куда-то поехать, за границу, на какой-то курорт, на Куяльник еще куда-нибудь. Все время была в работе, в работе, никуда не ездила. А вышла на пенсию, никуда и не поедешь. Вы знаете, я всю жизнь, у меня очень тяжелая жизнь, я всю жизнь работала, у нас большая семья, шесть детей, и меня не сильно так сильно обеспечена жила, и мне все время приходилось работать очень много. Муж у меня умер в 41 год. Я в 40 вообще осталась одна, и двоих детей учила, два института одному и второму, и мне некогда. Я очень много на путешествовала в свое время. Я была почти что, ну, свет объездила. Поэтому уже никуда не хочу идти, никуда не хочу ехать. Может быть, только на Мальдивы еще поехала бы, то я полетела бы и все, оп, да, я там не была. Меня приглашали туда, но я как-то так не получилось. Вообще за границу не хочу. Я там жила до этого. Ну, у меня муж военнослужащий был, и я жила там пять лет, и она жила. Ничего хорошего там нет. Путешествовать нет, это не мое. Я укачиваюсь, мне тяжело очень дорого Поэтому для путешествий у меня как-то никогда не лежала душа к этому. Э, о чем мечтали? Внука нянчить. Да, вот это наша была у дочки. Долго не было деток, а вот война и дал Бог. Сыночка нам, внучка, ну, мы не вместе. Смотрим только по видео и все. Главненькое, чтобы было мирно. И не мешало отдыхать.